и огонь, зерно и жернова, секиры острие и усеченный волос. Бог сохраняет все, особенно слова, прощения и любви, как собственный свой голос. Это Бродский. Цветаева. Благодарю, о Господи, за океан и за суши, и за прелестную плоть, и за бессмертную душу, и за горячую кровь, и за холодную воду. Благодарю за любовь, благодарю за погоду. У Блока. Но верю, не пройдет бесследно все, что так страстно я любил, весь трепет этой жизни бедной, весь этот непонятный путь. Ахматова. Жалеет золото и сливает стадо, крошится мрамор, к смерти все готово. Всего прочнее на земле печаль, и долговечнее царственное слово. Спасибо.